Внедрил CRM в отдел продаж, деньги заплатил, причем не маленькие, но сотрудники там не работают, и бардака в продажах меньше не стало. Это означает, что вы внедрили CRM неправильно, вы не замотивировали команду грамотно пользоваться CRM-системой. Иногда мне клиенты говорят, у сотрудников ощущение, что им дали Bittrex или AMA CRM в наказание. Представляете? Если сотрудники так это воспринимают, как они будут работать в CRM? Вы неправильно настроили процесс продажи, вы не ввели систему контроля и качества работы в CRM-системе. Должны быть отдельные KPI, системы мотивации, они прекрасно зашиваются, и тогда у вас CRM-система будет работать прекрасно, и вы будете получать больше денег и больше продаж. Если вы предприниматель и хотите выстроить сильный отдел продаж, внизу оставляю подробности, переходите, и мы вам покажем лучшие фишки.